Западное оружие бьет по России, уничтожены установки ППО, дроны бьют по авиации РФ, уже никто никуда не летит, а аэропорты закрываются. Си бьет по Путину, ликвидированы газовые надежды диктатора. Бьем правдивой информации по дезинформации врага здесь и сейчас. Это программа 20 минут. Я Ирина Узлова. Жирная цель. Еще одно вундервафы россиян на свалку войны и истории. Бойцы СССР уничтожили мощную российскую РЛС. Она считается, точнее считалась, сверхсовременным вооружением, которое предназначено для контроля воздушного пространства. Операторы сил специальных операций во время аэроразведки на одном из операционных направлений обнаружили место размещения российской подвижной радиолокационной станции Каста-2Е2. Цель была поражена одной из из новейших разработок. Именно эта модель РЛС считается сверхсовременным вооружением, которое предназначено для контроля воздушного пространства, определения координат и распознавания воздушных целей, в том числе и тех, которые летают на сверхмалых высотах. Впервые РЛС «Каста» зафиксировали на территории Украины в 2021 году на временно оккупированной Луганщине. Тогда россияне завезли технику для противодействия ударным беспилотникам. Однако, по иронии судьбы, недавно Машины вражеской станции стали целью ударных дронов сил специальных операций. Проинформировали военные операторы нанесли огневое поражение по российской РЛС одной из новейших разработок, которая поступила на вооружение ССО. А вот в Белгородской области Хаймарцы покалашматили вражеские ЗРК сообщают источники знакомой ситуации. Украинский «Хаймарс» ударили по Белгородской области, уничтожены ЗРК С-400. На опубликованных кадрах можно заметить уничтоженные системы ПВО противника, которые превратились просто в груду дымящегося металла. На территории Белгородской области 3 июня прогремели взрывы. По информации ведущих телеграм-канала «Досье шпиона», украинские силы с помощью реактивных систем залпового огня «Хаймарс» нанесли удар по российским ЗРК С-300 и С-4. 400. на опубликованных кадрах видно последствия удара украинских ракет. Судя по всему, по системам ПВО противника был нанесен максимальный точный удар, так как от установок осталось лишь воспоминания. Также на ролике видна горящая установка, из-за пожара воздух поднимается стоп густого дыма. Ранее Форбс сообщила, что буквально через несколько часов после того, как Белый дом разрешил Украине наносить ограниченные удары американским оружием по территории России, украинские военные атаковали из РСЗО Хаймар российский город Белгород, откуда перманентно наносятся удары по Харьковщине, где россияне собирают оккупационные войска для наземных атак на северо-восточном направлении, где дислоцированы сотни вражеских логистических баз и складов боекомплектов. Словом, все законные военные цели для наших сил обороны на законном основании и дозволенной западными союзниками дистанции. Как пишет Forbes, президент Украины Владимир Зеленский отметил, разрешение наносить удары по России американским оружием является желательным шагом, что даст возможность лучше защищаться от российского террора. Это в прямом смысле переломный момент в войне, рассуждает в нашем эфире политехнолог Борис тизингаузин Кроме мощного влияния на поле боя, снятие запретов на использование западного вооружения ПРФ ярко демонстрирует. Страх Запада рассеивается и проходит. А вот для путинского преступного режима и обитателей его колонии все только начинается. И плохо для них закончится. Вот сейчас, почему я сказал, что это знаковый момент? Они, россияне, обещали сто раз что если прилетит, будет западным оружием удар, у них даже в доктрине написано, если будут ракеты или баллистические, все, это ядерный удар ответ. Вот сейчас просто смотрит, ничего не будет. И Европа, которая там, ой, он же ударит, он же ударит, она сейчас, и те, кто принимают решения, те, кто боятся, они сейчас это своими глазами увидят. Украина бьет по территории России, Медведев продолжает орать, вырываясь из своего детского кресла. Но ничего не происходит. Все. И вот это будет... Вот почему переломный момент. Смотрите. Угу. Поэтому вот... А дальше уже... А дальше вот F-16, да, там могут уже сбивать цели над Россией. Патриот уже может сбивать цели над Россией. Это совершенно иная... Ну, наверное, иной этап. Санитарная зона уже создана. Все, как хотел Путин. Но есть нюанс для него. Буферная зона теперь будет процветать на территории Российской Террористической Федерации. Путин заявлял о создании некой санитарной зоны на территории Украины. Но он создал все условия, чтобы она возникла именно на территории России, отмечает военно-политический обозреватель группы информационное сопротивление Александр Коваленко. Коваленко припоминает, как 28 июня 2022 года в интервью Украинформу он озвучил свое мнение о создании на границе с Россией буферной демилитаризированной зоны именно с их стороны глубиной 50 километров. В этой зоне запрещено было бы размещение войсковых частей, тяжелой техники, авиации, складов боеприпасов и прочего. Только присутствие органов правопорядка и пограничных войск на легкобронированном транспорте. Достижение данной зоны возможно в ходе мирных переговоров по вопросу капитуляции Москвы. И вот об этой идее говорят на высоком уровне и это радует. Ведь идея демилитаризации границы России важна для обеспечения будущей безопасности Украины на поколение вперед. Почему именно 50 километров? Все предельно просто. Это оптимальная глубина для обеспечения огневого контроля дальнобойной и высокоточной артиллерии. На границе с РФ в перспективе необходимо будет создать эшелонированные рубежи огневого поражения, рассматривая имеющиеся у нас сейчас средства. Это как М37 широкая номенклатура САУ 155 мм, а также М270 и М142. Фактически, используя данные средства, возможно создание нескольких рубежей поражения цели глубиной до 50 километров. Из глубины Украины в перспективе эта зона может покрываться тактическими ракетами на 300-500 километров. Для создания такой буферной зоны даже не нужно будет заходить на территорию России. Контроль ее может осуществляться дистанционно, с учетом возможностей каждого артиллерийского эшелона ближнего, среднего и дальнего. Тогда я при всей своей актуальности этой идеи отмечал минимум два ее недостатка. Первый отсутствие согласия наших партнеров в вопросе нанесения ударов по территории России западным вооружением. Второй, даже при позитив решении первого момента достаточного количества единиц артиллерийских систем для полного закрытия границы с Россией пока нет. Что же, с первым недостатком вопрос, можно сказать, решен. Со вторым всему свое время. Главное начать. Неоднократно военный преступник, разыскиваемый МУС и по совместительству президент России Владимир Путин заявлял о создании некой санитарной зоны на территории Украины. Но он создал создал все условия для того, чтобы санитарная зона возникла на именно территории России. Разрешение западных партнеров бить по территории РФ может помочь силам обороны решить как тактические, так и стратегические вопросы, считает военный эксперт Петр Черник. Если говорить о Британии или Франции, это ракеты «Штормшайдл» или «Скальпиджи», которые могут наносить удары до 250 километров. Для этих ракет отличной целью будут военные аэродромы и базы с нефтепродуктами. Все остальные союзники – это артиллерия. Есть замечательная шведская установка «Арчер», которая может наносить удары на расстояние до 30%. 30 километров. «Понимаем, что условно несколько батальона тактических групп, которые переходят в боевые порядки с их стороны, это как раз 20-30 километров. И один дивизион может существенно решить вопрос развертывания этих групп», – сказал Черник. Он также добавил, что возможность использования систем ПВО «Триот» по цели на территории РФ хоть и может помочь силам обороны Украины, однако такая стратегия имеет определенные недостатки. Главный носитель кабов это Су-34, который может брать на борт до 6 бомб калибра ФАП-250, ФАП-500 и до 3 бомб калибра ФАП-1500. Он сбрасывает их с расстояния около 30 километров от границы, а Патриот имеет дальность поражения цели до 120 километров. Но есть нюанс, это большая и тяжелая машина, которая является прекрасной целью для Ланцета, и это бесконечно Игра в кота и мышь, кто кого переиграет. По-настоящему эту проблему решила бы, когда появились бы наконец F-16. Две-три ракеты, выпущенные по Су-34, и он обречен. Если бы за месяц мы посадили машин 20-30, они бы точно прекратили их применять. Напомню, в Германии допустили, что Украина сможет использовать зенитно-ракетные комплексы Патриот для того, чтобы сбивать самолеты на территории России, сообщает Штау. Такой сценарий не исключил глава ситуационного центра по Украине при Министерстве обороны Германии, генерал-майор Кристиан Фродинг. Вполне возможно, что системы Патриот теперь также будут развернуты в районе Харькова и будут применяться на территории РФ. Они идеально подходят для борьбы с российскими самолетами, которые сбрасывают ужасные планирующие бомбы. Отметил он. В то же время генерал подчеркнул, что тактический использование этих систем является исключительной ответственностью украинских военных. Они могут использовать их в соответствии с международным правом. Мы имеем большую уверенность, что украинцы не только будут придерживаться этого, но и сделают это с большим тактическим мастерством и достигнут в этом успеха, указал Фродинг. К тому же канцлер Германии заявил, что будет защищать каждый дюйм НАТО. Германия разместит дополнительные военные подразделения в Прибалтике, чтобы продемонстрировать России, она готова защищать каждый дюйм страны стран-членов Альянса, заявил об этом канцлер Германии Олаф Шольц. Выступая на Восточно-Германском экономическом форуме, в котором также приняла участие премьер-министр Литвы Ингрида Шимоните, Шольц сказал, что Германия играет ключевую роль в присутствии НАТО в Балтийских государствах. И поскольку угроза со стороны России сохраняется, мы и другие союзники решили направить дополнительные подразделения в страны Балтии в будущем разместить там целую бригаду на постоянной основе, объяснил канцлер. Нидерланды пошли еще дальше и дали зеленый свет, разрешив использовать истребители F-16 для ударов по целям в России. Министр обороны страны Кайса Олонгрен сообщила, что Украина сможет использовать предоставленные Нидерландами истребители F-16 для нанесения ударов по целям на территории страны агрессора России. Не существует ограничений в бельгийском стиле, мы применяем тот же принцип, который мы применяли к любой другой поставке. Как только мы передаем ее Украине, ее можно использовать, сказала она, передает политику. Минобороны Нидерландов отметили, что нужно соблюдать правила. Мы лишь просим их придерживаться международного права и права на самооборону, как указано в уставе ООН, отметила Олангрен а мы только так и работаем. В России же из-за регулярных атак дронов и осознания неизбежности ударов западным оружием все летит в тартарары, а вот к ним уже никто не летает. Аэропорт Казани временно приостановил работу, сообщили в Росавиации. Он не принимал и не отправлял авиарейсы с 11.29. Это как будто бы делалось для обеспечения безопасности полетов гражданских воздушных судов. Пассажиров не пускали, при этом даже в чистую зону. Направляющиеся в аэропорт Казань рейсы перенаправлены на запасные аэродромов Ульяновск, Самару, Чебоксары, Уфу и Москву. Тем временем авиакомпания «Туркменистан» со 2 июня остановила вообще полеты из Ашхабата в столицу российского региона Татарстан – Казань. Решение принято после нескольких атак украинских дронов «Камикадзе» по объектам на территории Татарстана, из-за которых закрывался не единожды аэропорт Казани, сообщают источники Туркменской службы «Радио Свобода». В 2023 году перевозчик уже останавливал рейсы в Москву. Это также произошло после нескольких закрытий московских аэропортов из-за атак беспилотников. Татарстан уже пять раз с начала весны атаковали дроны, напоминает татаро-башкирская служба «Радио Свобода». Последняя атака произошла буквально 31 мая. Дроны атаковали нефтеперерабатывающие завод и военные предприятия. 3 июня вместо Казани на запасные аэродромы пошли семь самолетов. Временные ограничения вводились для как будто бы обеспечения безопасности. Жители Татарстана по сообщению издания «Астра» сообщали о беспилотниках в республике. А вот небо над Украиной куда поспокойнее, по крайней мере, будет. В ближайшее время ожидаются положительные заявления союзников Украины касательно новых поставок систем противовоздушной обороны. Об этом заявил пресс-секретарь президента Сергей Никифоров. Цитирую, была встреча в Сингапуре президента Владимира Зеленского с министром обороны США Ллойдом Остином. И там тема ПВО, конечно же, была основной. Я не могу сейчас объявлять о том, что именно обсуждали сроки и саму суть обсуждения, но могу сказать, что это тема ПВО для Украины, для Харькова, для гражданского инфраструктуры для людей и для фронта и ей посвятили больше всего внимания, отметил Никифоров. По его словам, сейчас Украина активно сотрудничает со Штатами, а Вашингтон в свою очередь с другими союзниками относительно новых поставок ПВО. И ожидаем уже публичные положительные решения в ближайшее время, подчеркнул пресс-секретарь главы государства. Истощением российских ресурсов за три копейки занимается и Китай. Но уперто в публичной плоскости не замечает этого род Путина Дмитрий Песков. Не хочет замечать. Не может и не хочет. Пресс-секретарь президента РФ, так называемого Дмитрий Песков, подтвердил, что Путин и Си Цзиньпинь обсуждали тему продолжения поставок в области энергоресурсов. Коммерческие аспекты переговоров, по его словам, почему-то остаются непубличными. Но, они, думает он, будут продолжаться. И теме нужно сказать следующая тема продолжения сотрудничества в области поставок энергоресурсов, она действительно была в повестке дня переговоров, она обсуждалась с двумя лидерами Путиным и Си. И в целом, как это также было зафиксировано в подписанной декларации двусторонней и Россия, и Китай это было подтверждено лидерами двух стран, заинтересованы в продолжении и углублении энергодиалога двух стран. Что касается аспектов коммерческих переговоров, которые ведутся, то ну, безусловно, они являются не публичными. Это совершенно нормально, что каждая страна отстаивает свои интересы. И здесь переговоры будут продолжаться, потому что на это есть политическая воля руководства двух стран. А согласование коммерческих вопросов, оно будет продолжаться. И у нас нет никаких сомнений, что все необходимые договоренности будут достигнуты. В то же время Financial Times пишет, что Китай потребовал у «Газпрома» газ по внутрироссийским ценам. Путин во время визита в Китай обсуждал с Цзиньпином силу «Сибири-2», свою «Немощь-3» и саммит мира в Швейцарии. Переговоры о строительстве газопровода зашли в тупик вновь из-за жесткой, жесткой позиции лидера КНР, пишет Financial Times. По данным издания, ссылающегося на три источника, одним из предметов обсуждения стала сделка по газопроводу «Сила Сибири-2», экспортному проекту «Газпрома», который, как планировалось, будет поставлять газ с ямальских месторождений через западную Сибирь и Монголию в северо-восточной провинции Китая. Однако, по информации собеседника Financial Times, переговоры о сделке зашли в тупик. Цена на газ, предложенная Китаем, как пишет ФТ, оказалась близкой к российским внутренним ценам, которые и без того субсидируются правительством. Кроме того, Пекин готов покупать лишь небольшую часть запланированной годовой мощности силы Сибири-2, которая составляет 50 миллиардов кубометров газа. Москва считает эти требования необоснованными. Россия выражает уверенность в достижении соглашения по силе Сибири-2 в ближайшем будущем, пишет Financial Times. Но тупиковая ситуация по сделке, как отмечают двое собеседников издания, в частности, стала причиной того, что глава «Газпрома» Алексей Миллер не поехал в Китай в составе российской делегации вместе с Путиным. Жесткая позиция Пекина по газопроводу указывает на то, что полномасштабное вторжение России в Украину делает Путина все более и более зависимым от Си Цзиньпина в плане экономической поддержки, отмечает Financial Times. Другой вопрос, обсуждавшийся на встрече, работа китайских банков в России, пишет ФТ. По словам двух собеседников издания, стороны обсуждали вопрос о выделении одного или нескольких банков, которые будут финансировать торговлю компонентами для российской оборонной промышленности. При этом они окажутся под угрозой вторичных санкций США, которые исключат такой банк из глобальной финансовой системы. Однако пока по информации источников Financial Times, предлагаемый масштаб сотрудничества с китайскими банками гораздо меньше того, о чем просила Россия. Третьим вопросом на переговорах ФТ называет отказ Пекина от участия в мирной конференции по Украине, которая пройдет в Швейцарии 15-16 июня. Подробности обсуждений издание не приводит, однако 31 мая стало известно, что Китай не поедет на саммит мира. В качестве одной из причин такого решения китайские власти назвали то обстоятельство, что России на конференции не будет. Зато будет 107 стран цивилизованного мира. Участие в глобальном саммите мира, который состоится в Швейцарии, цари подтвердили 107 стран и международных организаций, подсчитал и сказал пресс-секретарь президента Украины Сергей Никифоров. Он напомнил, что в Сингапуре Владимир Зеленский принял участие в форуме безопасности «Диалог с Шангрила» и встретился с лидерами нескольких стран региона, подтвердившими участие в саммите. 107 стран и международных организаций подтвердили участие в саммите мира. Мы говорим о том, что в том или ином виде могут быть представлены Филиппины, Сингамур, тимор лешти с лидерами этих государств. Президент Украины встречался в Сингапуре и Маниле, сказал Никифоров. Пресс-секретарь также подтвердил, что на саммит будут вынесены три пункта формулы мира и Украины ожидай диалога по этим вопросам, готовы выслушать каждую страну и их мнение по этим основным темам. Все страны, кроме Беларуси и России, сказал он. Китай же продолжает настаивать, что никогда не раздувал огонь и не подпитывал пламя российско-украинской войны, заявила представитель Министерства иностранных дел Китая Маонин, сообщает нам The Guardian. По ее словам, Китай считает, что все усилия, направленные на поддержку мирных мер в российско-украинской войне, должны быть признаны. Мао подчеркнула, что Китай придает большое значение отношениям с Украиной и остается ее крупнейшим торговым партнером. При этом она добавила, что позиция Китая относительно мирной конференции является очень открытой и простой. Срачной. Мы верим, что сможем получить внимание и поддержку всех сторон, сказала Мао. Заявление это прозвучало после обвинений президента Украины Владимира Зеленского в том, что Россия и Китай пытаются сорвать запланированный нами глобальный мирный саммит. Ранее Зеленский заявлял, что Россия продолжает неустанные попытки сорвать предстоящий саммит мира в Швейцарии и пытается шантажировать даже с этой целью другие страны. При этом, по его словам, некоторые страны стали даже помогать Кремлю в этих намерениях. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба также сегодня заявил о том, что страна агрессора РФ и Китай пытаются масштабно противодействовать проведению саммиту мира, инициированного Украиной. Чем сильнее противодействие, тем «Весомая инициатива». Если бы саммит мира был проходным событием, то мы бы не видели такого противодействия, подчеркнул он в ходе пресс-конференции с эстонским коллегой Маргусом Цхакной. Глава МИД пояснил, что Китай и Россия совместно рассылают письмеца, а также делают заявления о дискредитации нашего саммита, говоря, что заседание якобы не имеет ценности. Пекин и Москва также пытаются убедить страны не участвовать в саммите, а и либо и также снизить уровень участия тех стран, которые согласились приехать на мероприятие, отметил Противодействие масштабное, но мы с партнерами создадим прецедент, когда саммит мира будет создан не на условиях агрессора или посредника, а на условиях Устава Организации Объединенных Наций, уточнил глава Украинского внешнеполитического ведомства. Куреба добавил, что подрывная работа Китая и РФ против саммита мира ведется в Азии, Африке и Южной Америке. На словах Китай не разжигает, а на деле детали в огонь войны подбрасывает. Китайская госорганизация помогала россиянам закупать глушилки для борьбы с боевыми дронами. Китай воздерживается, напомню, от прямых поставок оружия России, признают американские и европейские спецслужбы. Но обеспечение необходимой для ведения войны продукцией налаживает. Противостояние на полях сражений в Украине превратилось в войну дронов. И китайская государственная региональная организация в мае искала для российских клиентов средства радиоэлектронизации борьбы, пишет Financial Times. Ассоциация содействия торговли с Россией провинции Гуандун была создана в прошлом году по указанию местного департамента торговли, чтобы помогать российским импортерам искать и закупать различную продукцию от грузовиков до лодок. Но 22 мая ассоциация разместила в мессенджере WeChat уведомление о покупке иностранными предприятиями оборудования для беспилотных летательных аппаратов. Из него следовало, что они хотят приобрести генераторы помех, детекторы дронов или другие похожие технологические решения. Устройства подавления беспилотников, глушилки диапазонов частот связи. Также отмечалось, что покупатели хотят приобрести китайский эквивалент детекторов дронов «Булат». Это мобильное устройство производства петербургской компании «Триомикс». Согласно ее информации, позволяет обнаруживать и идентифицировать на расстоянии до полутора километров популярные марки беспилотников Wi-Fi и FPV-дроны с функцией вида первого лица. На сайте этой компании указывается, что детектор беспилотников «Булат» был создан российскими разработчиками в 2022 году для нужд СВО, то есть специальной военной операции, то есть войны в Украине. США стали предпринимать, напомню, активные действия по борьбе с поставками из Китая продукции, компонентов, а также станков, которые могут быть использованы для производства вооружений. К этой борьбе Вашингтон привлекает и Европу, с которой Пекин хочет сохранить хорошие торговые и экономические отношения. Ни одна цепь не прочнее своего слабейшего звена. Артур Конан -Тойль. Ирина Узлова, наша программа 20 минут были вместе с вами. Приходите, друзья, к нам завтра. Буду ждать вас на этом же месте. Увидимся и победим.